Я чувствую веру внутри себя, как стержень, на что опереться. Ее проношу я сквозь все года. Она помогает душе отвлечься от сложных моментов, невзгод на пути, давая мне сил и надежду. Я верю в себя, в свой блестящий успех, и что получу я поддержку от жизни самой и всего, что вокруг, в любой ситуации, в нужном моменте. Мне путь помогает пройти на земле, в потоке идти, раствориться в мечте.